Если вы ощущаете себя подобным образом во время тренировки и ваши суставы как будто скрипят или постоянно хрустят, то в таком случае я предлагаю вам добавить два простых упражнения в свою разминку и улучшить мобильность своих тазобедренных суставов. В первом варианте мы фиксируем ногу на полу, представляя, что она у нас приклеилась к земле, и начинаем делать амплитудные повороты корпусом и другой ногой вправо-влево. Во втором варианте стоим на коленях и упираемся ладонями в пол. Спина ровная, без сильного прогиба в пояснице. Мы выпрямляем ногу назад, разворачиваем голеностоп и колено в сторону, а после подтягиваем ногу к себе. Затем опускаем и снова повторяем все движение.